Батёчек, а чё ты такой злой? Во-первых, я не злой, а трезвый. А во-вторых, по голове себе постучи. Опять шумят. Полдня стены долбит, ночью жену, а на утро не пойму, то ли стену, то ли жену на стене. Достали! Ну вот накричал ты на обои, и что это изменило? Точно, надо более радикальные методы. Что ты делаешь? Хочу их затопить. Батя, у тебя соседи сбоку, а не снизу. Точно. Я предлагаю музыка. Сейчас я ему... Батя! Не понял? Отстукивается. Да можно ж просто набить соседу рожу. Ну что, решил проблему? Добавил, челюсть ему сломал, сейчас полиция приедет разбираться. Вот нет, чтоб меня дослушать, прийти к соседям, поговорить, объясниться, и ничего бы не было. Вот ты, блин, не мог раньше